ничего не знал. Но я встречался очень часто с таким вопросами. Ну, как бы кличка, баптист, или шкунда попашка. И люди подходили ко мне с претензией. И там обычно, ты променял веру в отцов. Вы знаете, ну, как бы на мой э, ну, ум я ну, пытался разобраться, что я променял вообще? Что такое вера в отцов? Веру. И вы вот знаете, я очень часто задавал встречный вопрос. А, какой вере вы говорите? И в чем состоит ваша вера? И вы вот знаете, люди как-то терялись. Ну, это вера, какие там поколения верят. Ну, так а в чем? в чем суть этой веры? Ну, не знаю. Ты молодые там, ну, и больше, да, слышал я в свой Вы знаете, прошло немного человек, который ходит в церковь христиан или баптистов. В чем Делать. И я считаю месяц еще написание, которое написано 1 да. Петра, 2 глава, и я прочитаю вот с 1 стиха 15 стихов. Итак, отложи всякую злобу и всякое коварство, и лицемерие, и зависть, и всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Ибо вы вкусили, что благ Господь, приступая к нему к камню живому, человеками, отверженному Богом и избранному драгоценному, и сами как живые камни устраняйтесь святым духовным, духовный, защищенцы святой, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу, Иисусом Христом. Я считаю, что в эти стиха вообще фундамент. В христианский мир. Что должен человек делать, который поверит в Иисуса Христа? Вот в чем должна заключаться его жизнь? К сожалению, ну да, к сожалению, что сегодня многие из нас, ну, как бы пропустили этот момент. Мы, может быть, знаем там большие откровения, начать, но на что оно как-то упущено? Дороги, ну вот, христианство это просто сложилось, просто прийти в церковь. Отпеть там правильные песни, а правильные проповеди и дальше. Ну, даже опять видит да? это, да? Все же чуло, все заполнилось Как-то так, да? Вот так мы живем. Но что говорит Библия, что говорит Петр? Уже люди, которые приняли Иисуса Христа. Вот Он считает нужным им написать. Вот эти стихи. И первое, что здесь говорится, что вы вкусили как благ Господь. Ну, вот интересная оборона речи. Вы вкусили как благ Господь. Оказывается, можно усить, пережить, больше плакать. Но вы знаете, здесь вот тоже интересно. Когда спрашиваешь у человека, который ходит там в церковь очень часто, особенно э, люди, которые там э, родились в верующих семьях, которые там тоже покарения верующих людей. В чем для тебя состоит благость Божья? Вы знаете, я был шокирован, ответ. Но, э, благо Божия, ну, Бог мне там здоровье что-то есть что еще? Да, там Бог, там бизнес благословит, да, и брат со все. Да это вся благость Божья в нашу жизнь. Вот это все, что мы пустили, что ну, Бог здоровье, что солнышко дает, там, ветер. Да Бог это для злых и добрых делает, и не дает тоже. Так что чем же стоит с Божья? Вот в чем конкретно мою жизнь состоялась в пламя с Божьим? И второй вопрос. Вообще, кусил я когда-нибудь как благо Бог. Пережил я на момент, что Бог благ. Вот Бог хороший. Благость чувствует, благость Божья. Вы знаете, я привел один пример в моей жизни, который говорит, что такое вкусить, пережить. Он немножко отрицательный, но он раскрывает суд. Когда был маленьким, 10, я смотрел... И знаете, ну, получилось так, что вместо бревна топор пришлось не попасть. До кости разрубанный. Вы знаете, вот в этот момент я вкусил, пережил. Это было, знаете, я до сих пор запомнил все чувства и боль. Понимаете, это было физически как бы ощутимо. Когда говорят о Боге, что Бог может что Бог благ. Вы вот знаете, очень часто вы говорите, ну, абстрактно же, а в, в дети, нет. На самом деле Бог благ. И это можно пережить. В чем состоит благость Божья? Знаете, я не буду отправить цитирую, что временно. Апостол Павел говорит такие слова, что неужели ты не разумеешь, что благость Божья и милосердие, и благотерпение, по-моему, ведут тебя к покаянию? Не к какому особому помазанию, там, здоровью, еще что то Благость Божья и Божия ведут человека к покаянию. Бог терпит, Бог проявляет, Бог хочет, чтобы человек пережил вот эту это Поэтому Пожалуй, вспомним еще про за кем меня вы вообще не познали. Может быть, вы в эти годами взяли. Может быть, вы просто пристроились Может быть, вы как раз и верующий как и я. Но никогда не поняли, что Бог благ, есть это Бог. Сегодня можно пережить, что Бог благ. Бог имеет, Его благость имеет определенный вкус. И это делается через покаяние. Да, это необходимо. Нельзя. Это только покаяние решает и дает нам пережить благость Божью. Оно решает вопрос нашего спасения. Поэтому первое, что он должен сделать человек, если он хочет быть христианином, если он хочет понимать, что ему будет дальше надо делать? Он должен пережить благость Божию. Второе. Фёдор говорит уже верующим людям, которые пережили, что благ Бог, что у них есть возможность приступать к Иисусу Христу. Знаете, это вот, просто иметь эту возможность. Не просто ходить в церковь, не просто читать Библию, но приступать к Иисусу Христу, иметь отношение с Ним. Вы знаете, конечно, цель Иисуса Христа – это не только войти в сердце человека. Там написано, что я вселюсь с и не буду что? Приближи Матерь Божью. Встреться. Покажи Богу, чтобы Бог показал твое состояние. Вы знаете, что проблема вот Особенно для детей, которые родились в следующих семьях. Нам трудно покаяться, пережить память Божью, потому что нам трудно увидеть себя. Мы живем в таком обществе, которое говорит нам, взять беда, что мы немножко быть лучше. И это, какой-то мере правда, но это если сравнивать с другими людьми. Если сравнивать себя с Богом, мы абсолютно перед Богом одинаково. Очень часто я слышу что в наших церквях. Вот он, он там отсидел, там, как э, бы, ему, он даже покаялся, был в тюрьме, покаялся, но э, ему с нами не равняться. Это говорят как бы, люди ему не даже место в он лежал э, на коридоре. И э, я говорил с ним, и как пытался привести человека в покаяние, что ему нужно покаяться. Вот знаете, он все время заявлял, что он хороший человек. И вот они, я был в таком, ну как сказать, разочаровании, ну не мог ему доказать, что ему надо каяться. я хороший человек. И я увидел на теле на пол. Я говорю, ты сидел? Он говорит, да. Я говорю, ну вот, видишь, ты сидел. Ты же тебе надо, И государство. сегодня многие из нас, особенно это были верующих мы ну, напоминаем, Бог стучит Бог показывает наше состояние, а мы пытаемся оправдать, и не ожидаем, что вот это. Поэтому, если у тебя не было такого момента, не было еще покаяния, просто просим Бога, чтобы Он пропал, то истинное состояние перед Богом. Не перед людьми, перед ним. как новорожденные младенцы, возлюбите чистое, словесное молоко, дабы от него возрасти вам воспасение. Я говорю, как молоко в процессе второй Это полюбить чистое, словесное молоко, от которого мы возрастаем. Мы не возрастаем, а единственный способ вырасти духовно это полюбить чистое, словесное молоко. Здесь такое интересное выражение, как наоборот. Что ты, ты сделаешь чтобы только он и пожар. Поэтому Библия говорит, она обращается к нам и говорит, вот с таким желанием. Подходите и любите Слово Божие. Вкушайте его и таким образом, только таким образом вас растете. Против и Суд, вы знаете, что, мне кажется, наши, сейчас в 50 особенно, стало такой модой говорить, как мы низко ну, упали, как мы духовно немного. это любимая фраза про него, кто-то там, а сын там, не толкнул, Ну смотри, если нет, ну, в если ты хочешь вырасти, если ты хочешь быть сильным, духом, просто, не надо больших... по настоящему покаялся. Вот второй момент, который был у меня. Бог просто, ну, я просто с Библией так очень много времени. И просто думал ну, пытался понять Бога. И Бог ломал очень сильно меня. Но вот в моей прошлой что-то интересное в моей жизни, что за абсолют, за только единственную истину я принял слово Божье. И все, что, это, что это, дело, я делал, я работал на слово Божье. Если там не написано, я ну, не вопросы, то есть там нет было. Если там написано, то там написано. Но что я заметил, когда я начал общаться с людьми, то люди, знаете, кто, ну, это такой известный уже, как бы, говорит, проповеди на голову, да, только осталось вместе с священным писанием. Люди поют, я встретился с тем, что особенно люди, которые ходят в церковь очень много, что они Библию понимают через там понятие сел, там, я не знаю, какие-то ну, свои соображения, и, То есть, ну только не чистые. И вы вот, знаете, и это вот, проблема. Она когда-то была даже в народе израильском. Вы помните этот момент, когда я не буду здесь э, не менее времени, как бы, прочитать это, но когда с претензией к Христу подошли полисей и книжку. они говорят Христу, знаете, тут такая как бы мощная претензия. Христос почему? Твои ученики не мой дух. Вы знаете, недели собларяет Иисуса со Христа. Он, он отреагировал. Он просто пошел с ними на спорить, можно так сказать. Он говорит, а почему вы устранили заповедь позже своими учениями и предательными требует, брат исследования, вникания в себя, вникания в учение, не пытаться перепроживать Библию на свой лад, а наоборот поменять себя под Библии. И это, к сожалению, очень тяжело для того. Я уже в одном случае не проповедовал им затронул как бы, немножко эту тему, и вот это такой пример. И, значит, сказал, людям, что нет такого написанного, что в каком здоровый дух. Вы знаете, я ну, за служение там помолчу, если записывал. Люди были к ну, так мы так служить были научены. И говорю, что да, нет разницы, как у служим слове, так и написано. Один старший человек говорит, ну, что может но в основном атеист. Но когда Бог коснулся, и запомнился один человек. У него Библия вот похожа на меня, но она была, наверное, несколько раз помочь. Вот, он вот это слово Божие настолько жертвы было, что он брал его к Он там по сотгазу читает, читает, что-то непонятное, он победочку взорвал, заложил. Там все И когда вы приезжали, то есть не знаю, спили пару песен. А потом они прав, видите, у нас есть вопросы. Мы хотим с вами. И вот это он, вот, да, где-то у меня листочек, она, а вот меня я слыбком листочек А, брат, я вот у меня вопрос. Жажду. Иисус говорит, знаете, вот эта жажда, кто-то говорит, что полюбите вот вот Слово Божие, чистое. Имейте вот жажду слова. И тогда только оно -то способно будет менять нас. Мы будем расти духом. Братцы, не надо ждать пробуждения а какого-то там откуда-то непонятного, но здесь уже есть. Бери, жажду жажди его, получай. И третий момент – это служение Богу. Человек, который покаялся, обязательно, Дух Божий, будет вести служение, на служение другим. И здесь записано, и сами, как живые камни, устраивайте себя в Духовном». Священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Вот это Третье, что, чтобы быть христианином или христианством, в чем заключается, это да? познание Божьей воли. И я абсолютно коротко вам хотел бы сказать, вот знаете, почему-то я не знаю, как случилось, что многие из нас, мы боимся Божьей воли. Мы просто не боимся. И я когда вопрос, э, ну, в наших знаете, что я слышал о Божьей воле? Вот, э, как-то пугали, я думаю, что это люди, которые плоские просто люди, но они пугали нас или меня, по крайней мере. Я брал, что вот более позже это что-то страшное. И очень часто, если вы помните, на свадьбе приводили этот пример, что, значит, вот там один человек, там, не мог определиться, там, какую девушку взять, там, одна ему нравилась, другая, как то там не знал, может, она лучше, была более, там, верующей, я не знаю, вопрос просто том, помните, что, что вот суть была этого примера лучше, что он там ехал, и он не смог его выбрать, и там подъезжают в силу, значит, он едет, и он так поставил, вот, боже, если там туда конь повернут, значит, они девушка будет моя. И там и, конечно, в Японии начали поворачивать в ту сторону, которая ему не очень нравится. И он там в результате говорит, боже, там, на -то время, там, твоя, реале, как то куда там твоя, а Таня моя, или как-то там, да? Братья Сусты, я вот реально, исполнять или познавать больше будет это будет ну жениться на жене которую ты не любишь жить бедно что особенно когда посмотри на дачки вот и к богу мы будет таким богатым путем да? человек ученый его отца, там наша, и очень высокие профессии наша профессия это карлинщики строители простые я вот не говорю вещи которые вот я придумал я их слышал Но братья Сусты не является ли мы настоящим христианом? Есть у нас действительно познан как благ Бог? Любим ли Его Слово? И третье, познаем ли мы Его волю, в нашу жизнь? Да поможет нам Бог не просто вот так вот, знаете, вот так уже покаяться, вот так это, вот но постоянно жить, жить им, приступать к нему, любить Его Слово, расти, укрепляться и позвать его Богу. Да поможет нам в этом Бог. Ему за все слава во имя Аминь.